Всем привет, вы на канале Софишки, и я веду свой блог, мне 6 лет. Сегодня я вам расскажу, что я с собой возьму на море в Сочи. Погнали! Рюкзак, в который я буду собирать вещи. У меня рюкзак вместительный, и я вещей взяла немало. Для начала я взяла такой блокнот. Но он у меня вообще не списанный, кроме первой страницы. Вот такие кисточки и краски, чтобы рисовать на камнях. Я возьму очки, но они не солнцезащитные, но просто так, чтобы вечером померить. У меня есть также такой бокс. Я в него взяла то, что мне нужно. Здесь моя секретная тетрадочка, еще одна секретная тетрадка. И ластика еще. Ой. И пупырь браслет. Это мое. И я его очень люблю нажимать. С другой стороны, он очень классно лопается. А зачем тебе пупыт? Чтоб стресс снимать. А какой у тебя стресс? В 6 лет? В 5? От какой учебы? Ты редко учишься. А тогда я на море не буду учиться. Точные часы, чтобы мама и папа быстрее все делали. Работали. Это как работать должно? Если они там долго сидят в телефоне, я им показываю это, и они все быстро делают. Книжка на зрение есть. Здесь надо найти зверей по картинкам. Но эта книжка необычная, чтобы развивать логику и зрение. Вы можете сами посмотреть. Ну, минут на 20 в самолете самолету. Номер 2. У нас такая игра. Она очень классная. Деревянный тетрис. И я вам сейчас могу показать. У кого-то даже есть такая игрушка. Ну и всем нравится она. У кого она есть. Иногда. Еще тоже минут на 20 в самолете продержит. Фишка номер 3 – это такой фотоаппарат, я его не буду запускать. Но что это за фишка? Я его не буду запускать, потому что он пускает пузыри мыльные. Всем пассажирам будет весело. Здесь издается звук и идут мыльные пузыри. Я вам это покажу на море, так что смотрите. Это тоже нужная вещь. Что это? Всем детям нужно. Коробка с конфетами. Покажи. Есть разные конфеты. Ну, Тик-Так. Точно есть. M&M's. Вот это. И на сколько минут тебе займет? 20. Я всю коробку вот так. Я могу всю коробку съесть. Так что нужно. У нас есть эта игра, которым карандашом надо будет обводить. Выполнять задание. Выполнять задание. И вы сами видите. На остаток пути займет. И для конфет! Почему для конфет? Потому что я буду смотреть и есть. Нет, это все по очереди. Ты что? Это планшет, в котором есть куча игр, в которые я буду играть. Я думаю, вам понравился этот ролик, так что не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всем пока!